Вы решили переехать в другой город в Польше, и в этом видео я расскажу, как это правильно сделать, дешевле, быстрее и потратить на это меньше нервов, самое главное, потому что я прошел этот путь буквально неделю назад. Обсудим, куда переезжать, сроки выповедения, что это такое, машину, смену адресов, что делать с картой по быту, на которую вы подались и ждете ее, но еще не получили. И, собственно, самое важное, наверное, да, как перевести вещи, то есть какие есть вообще варианты, потому что у нас было, я вам сейчас вот здесь покажу, да, показываю, что у нас было огромное количество вещей за 9 лет, которые скопились. Понятно, мы процентов 30 продали, но все равно их дофигища. Поехали! Итак, логично, что нужно определиться, куда вы переезжаете, да, из какого города в какой. И здесь, наверное, смотрите наше предыдущее видео, в котором я чуть детальнее про это говорю. Там, где искать квартиру, как это правильно делать, работать ли с риэлтором или нет. Вот, пожалуйста, это видео здесь. Следующее — это сроки выповедения, то есть расторжения договора. Вот вам несколько мест, о которых вы даже не задумывались, где вам нужно будет расторгать договора. Первое, логично, это ваша текущая квартира. Да? И очень важно, чтобы вот этот срок выповедения плюс-минус сошелся со стартом жизни в вашей новой квартире. Чтобы, ну, это я так себе, да, допустим, тоже подгадал, чтобы если вы в ноябре стартуете жить в этой квартире, то там 31 октября у вас заканчивается договор по той квартире. Ну, условно, логика такая, лучше даже чуть-чуть с запасом несколько дней оставлять в одну и во вторую сторону. И чтобы не было такого, что вы еще, это самое худшее, понятно, да, вы там квартиру еще не нашли, а здесь уже сказали, что вы съезжаете. Дальше, интернет. Допустим, большинство операторов дурят, и ты там говоришь, я не хочу, у вас контракты, я хочу зарезигновать, да, то есть не платить. Они такие, окей, ну, платите еще 2 месяца. Оператор говорит, у него договор без контракта, который, оказывается, надо, чтобы выповедить 2 месяца, чтобы прошло. Это договор без контракта, вы вдумаетесь в эту логику. То есть таким вариантом можно было контракт делать, ну, типа, платил бы дешевле, да. Следующее — это гараж, да, вы снимаете какой-то гараж отдельно для машины, либо паркоместо, тоже нужно выповедение сделать, и, скорее всего, это минимум 1 месяц. Следующее — это комора локаторска, или место, где вы храните вещи, это в Польше популярно, то есть отдельные такие как бы комнатки под ключ, где вы храните вещи. Если вы ее арендуете, у отдельного хозяина выповедение необходимо сделать. Следующий пункт — это автомобиль. Да, у меня был автомобиль, у многих из вас он есть, ваш личный. И фишка в том, что когда вы меняете ваш адрес и город, то вам и машина остается, вам нужно поменять номера. То есть у меня на номерах было написано КР, если я переезжаю в Варшаву, то мне тупо надо менять номера, в Ужонде место переделывать эту регистрацию и получать новое. Дальше, очень интересно и важно, это адреса. Это изменить ваш адрес во всех ваших банках, где вы как физлицо, где вы как компания, где вы как jednoosobowa działalność. И не везде это можно сделать в онлайне. Допустим, бывает так, что ты переехал, да, там, в какой-то город, и тебе говорят, окей, хотите изменить адрес, идите к нам вживую. Ты переехал в Варшаву, ближайший банк находится там, я не знаю, 20 минут отсюда, и ты должен взять паспорт и ехать туда. Поэтому, пожалуйста, сделайте это в вашем городе, в вашем банке до переезда. Карта по быту. Возникает вопрос, хорошо, я подался на карту по быту, я ее еще не получил, и что делать с адресом? И это очень важно, потому что об этом все эти помогатели карт по быту постоянно говорят, что это невероятный лайфхак, и они продают эту информацию только за деньги. Если вы меняете ваше место жизни, то вы меняете ужонт обцекраевцев, который будет обслуживать ваш кейс. Это значит, что вам нужно уведомить ужонт и поменять ваш адрес. То есть написать письмо, чтобы документы передали в другой ужонт. Ну, я не буду сейчас рассказывать технически, как это делается, но это просто важно сделать, иначе вам ужонт будет переписываться с вами по тому адресу, который был до этого. Как правильно стартовать бизнес в Польше? Мы провели больше 500 платных консультаций, больше 300 компаний мы запустили на польский рынок. И заметили, что вопросы и проблемы у предпринимателей повторяются. Задали себе вопрос, существует ли какой-то способ в понятной, сжатой, но эффективной форме просто передать все накопленные знания, опыт и навыки. И, конечно, этот способ есть. Мы запаковали это все в образовательный проект, продукт,
которым теперь вы можете воспользоваться. Внизу под видео вы найдете ссылки. Буду рад вас видеть участником в нашей обучающей программе. Самое интересное — это вещи. Да? Когда мы поняли, что вещей дохренища, и они не влезут ни в какую машину, мы рассматривали несколько концепций. Первое — это найти человека, какого-то друга, знакомого, у которого, ну, типа, есть там машина, да, самоход доставчий, который нам бы помог. Второе — это использовать трафикар, то есть это каршеринг, там есть варианты с большими бусами, которые можно снять и, ну, перевести вещи на них. Третье — это так называемые мувинговые компании, да, это, конечно, сложно назвать мувинговыми компаниями, это, честно, бардак, мы сейчас обсудим почему, но мы такую опцию рассматривали. И последнее — это найти какого-то частника, то есть конкретного человека, поляка либо нашего, у которого есть машинка, он там, я не знаю, занимается доставками DHL как партнер, и у него есть своя машина, он может помочь. Забегая наперед, вот этот товарищ победил. То есть мы нашли товарища, именно нашего, кстати, из Украины, по-моему, из Одессы, который помог нам перевести вещи из Кракова в Варшаву. Так, вот они выезжают с Кракова. Последний. Пока-пока. Плюсы и минусы и вообще какие есть нюансы. Значит, по вот этим нюансам найти того там друга, ну мы просто тупо не нашли знакомого, у которого была такая машина. Но это, мне кажется, самый классный вариант. Трафикар. Ситуация такая, что если эта машина большая, то ты ее должен вернуть в тот город, с которого ты ее брал. То есть ты снимаешь ее в Кракове, едешь в Варшаву, выгружаешь, и за 24 часа у тебя есть, ты должен ее вернуть в Краков. Что, ну, по сути, немножко дебилизм, поэтому мы тоже от этой идеи отказались. Товарищи, и, кстати, это не сильно дорого, ну, типа, адекватное вообще, но не вариант обратно потом ехать, тратить время. Товарищи, которые занимаются перевозками. Если и мувингом. Если это поляки, то, ну, с моей точки зрения, это страх и ужас. То есть они, во-первых, тормозят, во-вторых, с ними невозможно договориться, и я им не верю. Они, ну, типа, у меня есть ощущение, что они просто тормозят настолько, что ты с ними договоришься, и они не приедут. Потом возьмут трубку и скажут: ой, а у нас тут поменялся маршрут. Настолько они неадекватно себя ведут. И если ты договариваешься за условия, да, то ниже там 1500-1800 злотых мы вообще опции не нашли, да, чтобы нас перевезли. И при этом мы говорим, нам нужно там через 3-4 дня, а они такие в формате «прошу панство, до встречи через 2 недели». И из таких приколов, когда мы искали подрядчика, некоторые спрашивают, сколько у вас будет килограмм либо палет. Дальше спрашивают, на каком этаже вы живете, что типа они будут ехать там на, я не знаю, на 3-й либо на 7-й этаж, и докидывают, исходя из этажей, цену. Потом спрашивают, какой у вас будет объем типа в кубометрах. Откуда я вообще знаю, как этот кубометр считается, да? Ну, понятно, сейчас, ну, кто-то, наверное, знает, но большинство из нас не знает это. Поэтому вот эта история победила. Мы через знакомых, я не помню, то ли в Facebook группе, то ли в Телеграме, мы нашли человека, который помог нам конкретно как частник это сделать, договорились, перевезли. Он сделал это намного дешевле, чем вот эти вот мувинговые компании. Мы сели втроем в машину, водитель плюс нас двое, загрузили вещи тут, приехали сюда. Нам там помогли их загрузить, здесь тоже друзья, знакомые помогли здесь их выгрузить. Ну, либо если нет друзей, то это, понятно, грузчики за деньги. И все. Таким образом, эта схема победила, и я вам рекомендую. По деньгам минимум 1000 злотых. То есть это минималка, которая сейчас может быть, я бы даже сказал, там 1000-1200 злотых. Вот. Повезет, если дешевле. Максимум, наверное, 2-2500 злотых. Под ключ вам обойдется весь этот переезд. Ну, понятно, да, если это где-то близко, то окей. Понятно, если ехать из Кракова в Гданьск, то, сори, ну, это будет намного дороже. Да и все, переезжайте, не бойтесь. Теперь вы посмотрели это видео, поставили лайк, подписались на наш канал. Кому надо, естественно, мы можем помочь открыть компанию в Польше, либо ИП, обязательно. И хорошего вам комфортного переезда из города в какой-то другой город Польши. Обязательно переезжайте в Варшаву. Я здесь живу. Могу провести консультацию для вас вживую. Попадки.
Друзья, спасибо за просмотр этого видео. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Внизу под видео вы найдете все контакты нашего героя и на его продукт, если вам нужна услуга, и в целом на него, там, в том числе на его институт. Пишите вопросы в комментариях, что вам еще интересно узнать. И хорошего вам бизнеса в Польше. Если вам нужна помощь в регистрации компании, открытии ИП и бухгалтерии, тоже пишите нам, все ссылки в описании. Попадки!